Добрый день. В некоторых расчетах, когда мы моделируем не просто пожар в помещении, а вместе с частью окружающей среды, нам часто необходимо моделировать ветер. Рассмотрим, как ФДС позволяет это сделать. Есть несколько способов моделировать ветер, от относительно простых до относительно сложных, больше не для пользователя, а в расчетном плане. Весь ветер задается через меню «Анализ», параметры моделирования, окружающая среда. Если мы хотим добавить ветер, мы ставим галочку «Настройка ветра» и открываем окно «Редактировать». И вот здесь задается много разнообразных параметров. То есть предпочитаемый способ задания ветра – это задать его скорость, направление, а также зависимость скорости, допустим, от высоты, скорости от времени, скорости от температуры, то есть задать вот эти все зависимости. Это первый способ. Второй способ, если мы его хотим использовать, мы переходим на вкладку «Естественный ветер». Здесь мы задаем силу ветра в единицах измерения паскаль на метр. То есть мы задаем для каждой компоненты силы значение постоянное или изменяемое во времени. И таким образом ветер на основании давления моделируется самостоятельно. Этот способ больше рекомендуется при моделировании пожаров в туннелях, чем открытые пространства, которые у нас обычно при пожарах вокруг зданий. И третий способ задания ветра – это старый вариант, которым мы раньше пользовались, когда мы просто ставим вентилятор на границе домена. Этот способ не рекомендуется. То есть в основном мы будем говорить о первом способе, когда мы задаем скорость направления ветра и разнообразные зависимости. То есть как мы можем задать скорость и направление ветра? Во-первых, это можно просто задать скорость и направление в градусах. Направление 0 соответствует северному ветру, это отрицательное направление по оси Y, то есть сверху вниз. Другой вариант, мы задаем скорость трения, также задаем направление и при этом задаем тип ландшафта, то есть вот здесь вот, когда мы выбираем, то подписывается, что имеется в виду под закрытым, грубым, открытым. Вот. На основании этого определяется параметр Z0. Базовая высота – это высота, на которой происходит измерение силы и направления ветра. И дальше уже расчет выполняется скорости ветра самостоятельно. Третий вариант – это задать компоненты скорости x и скорости по оси x, по оси y. То есть вот у нас один из трех вариантов. Допустим, вот задаем 5 метров в секунду. Отдельно задается компонента скорости z. То есть если у нас есть составляющая ветра, направленная по оси z, мы задаем ее отдельно. Далее, профиль скорости. Здесь мы можем задать изменение скорости относительно по высоте. То есть задаем положение z, на одном метре, допустим, у нас полная скорость, на 2 метрах у нас 50% скорости, таким вот образом. Итак, мы можем задать компоненты скорости x, y и z в зависимости от высоты. Далее можно задать зависимость скорости ветра от температуры. Задаем высоту положения Земли, задаем вертикальный градиент температуры, то есть насколько изменяется температура при повышении высоты. Либо можно также задавать температурный профиль, также положение Z у нас задается. Вот. И здесь задается отношение температуры к окружающей среде, то есть, допустим, единица на высоте 1, 0,5 на высоте 10 метров и так далее. То есть вот таким образом мы задаем начальную скорость ветра и зависимости от высоты и температуры. Далее мы можем задать изменение скорости во времени. Тут тоже есть вариант задания
горизонтальной скорости, либо через скорости направления, либо через компоненты скорости x и y. Ну, допустим, то есть вот направление можно менять со временем. Пусть, например, там в начальный момент времени направление будет 0, через 10 секунд направление будет 90 градусов, через 20 секунд 180 градусов. Ну, допустим, таким образом. Либо можно по компонентам задать изменения во времени компоненты x и y, и аналогично компоненты z. Ну вот таким образом мы сейчас задали изменение направления ветра при постоянной скорости. Вот, теперь посмотрим, как это задать в модели. То есть, ну, создадим сетку. Ветер может задаваться либо для открытых границ сетки. Так. Вот здесь вот нам нужно задать, чтобы получился ветер. Задаем параметр wind. Вот такой вот. То есть на всех вертикальных границах сетки мы задаем параметр wind. Для верхней границы не задаем. Так, ветер может задаваться либо на открытой поверхности, либо на периодической. То есть открытая поверхность — это когда, получается, связь идет, ну, с атмосферой условно, то есть воздух может как выходить из домена, так и входить. Периодический — это когда считается, что домен по этой плоскости бесконечно копируется. Все, то есть без всяких вентиляторов ветер у нас создан. Так, ну и для измерения, соответственно, выставим плоскость. Так. Так, это мы что-то забыли отключить. То есть я вам показывала, как включать различные параметры, и какие-то, соответственно, я забыла отключить. По умолчанию направление. Здесь все по умолчанию. Естественно, когда вы будете задавать ветер, вы не будете включать все подряд. И теперь посмотрим результаты. Ну, то есть вот видно, как ветер меняет направление, поворачиваясь вот до 90 градусов, до 180 и до 270. То есть как мы задавали. Видно, что на границах сетки, там, где вот открытая поверхность у нас задана, происходят, ну, некоторые искажения. Вот. Поэтому очень важно, чтобы, если вы учитываете ветер, чтобы вы задавали большой домен, чтобы граница домена располагалась вдали от интересующих вас объектов. То есть задать границу домена там, в 3 метрах от здания, на которое вы хотите посмотреть воздействие ветра, это очень плохой вариант, потому что вот эти вот искажения расчетные будут очень большие. То есть нужно, ну, там, метров 20 отступать от здания. Ну, это условно, конечно, цифру говорю, но достаточно большое должно быть расстояние, чтобы вот эти вот численные искажения не влияли на ваш расчет. На этом все. Спасибо за внимание.